Ты родился в конце 90-х в закрытом подмосковном городке, где зимой снег пахнет железом, подъезды тянут мокрой пылью, а взрослые умеют молчать так, будто за каждое лишнее слово им кто-то потом выставит счет. У вас двухкомнатная квартира на 8-м этаже. В прихожей линолеум с прожжалым пятном у стены. На кухне дешевая клеенка в синих цветах. Старый холодильник гудит так, будто внутри сидит маленький трактор. Отец работает на предприятии, название которого он никогда не говорит полностью. Мать медсестра. Вечно пахнет йодом, холодным кремом для рук и супом, который она ставит на стол молча, когда видит, что ты опять сидишь в комнате с красными глазами. Ты растешь в мире, где одни мальчики мечтают стать футболистами, другие — блогерами, а ты в 6 лет уже знаешь, как выглядит старт ракеты. Не по картинке, по звуку старой кассеты, которую отец ставит ночью, когда думает, что ты спишь. Там сначала идет шипение, потом голос из динамика, потом низкий тяжелый рев, от которого даже через старые колонки дрожит воздух. Отец однажды говорит, не отрываясь от кружки: «В космос летят не самые смелые. Летят те, кто умеет бояться тихо». Ты тогда не понимаешь, запоминаешь просто потому, что сказано это было не как совет, а как приговор. Школа у тебя обычная. Серые стены, мокрые куртки на батареях, запах пюре и хлорки из столовой, скрип старого паркета. Но ты сразу замечаешь одну вещь. Все вокруг хотят, чтобы их видели. А ты вдруг начинаешь хотеть обратного. Тебе нравится быть тем, кто не орет, не хвастается, не лезет в центр. Ты рано понимаешь, самые важные вещи в этой стране делаются людьми, которых не запоминают в лицо. Учитель физики, сухой мужик с желтоватыми пальцами и вечным свистом в груди, однажды задерживает тебя после урока и спрашивает: «Ты чего все время молчишь?» Ты жмешь плечами. Он усмехается. Правильно, умный человек сначала считает, потом говорит. С тех пор ты таскаешь домой задачники, сидишь над ними до ночи, слышишь, как за стеной сосед орет на телевизор, как в ванной капает кран, как мать шепчет кому-то по телефону: «Он у нас какой-то слишком серьезный». В 14 ты впервые попадаешь в звездный городок на школьную экскурсию. У автобуса пахнет соляркой и мокрой тканью сидений. За окном ноябрьская слякоть, серое небо, облезлые остановки. А потом ты заходишь в зал, где стоит тренажер спускаемого аппарата, и внутри будто что-то щелкает. Некрасиво, не романтично, просто жестко и точно, как замок. Ты смотришь на эти тесные кресла, на тусклый металл, на потертые ремни, и вместо восторга тебя накрывает странное чувство, как будто это не музей, как будто это уже ждет именно тебя. Экскурсоводка с усталым голосом говорит: «Романтики тут мало, ребята». Кто-то хихикает, а ты стоишь и думаешь, что романтика тебе и не нужна. Потом университет, Москва. Электрички по утрам пахнут мокрыми пуховиками, кофе из автомата и чужой усталостью. У тебя дешевый рюкзак, кнопочный телефон до последнего, потом самый простой смартфон с треснувшим уголком. Общежитие с общей кухней, где ночью кто-то жарит яйца, кто-то ругается по видеосвязи, а кто-то плачет в туалете так тихо, будто тренируется делать это беззвучно. Ты учишься как зверь, ловишь любую подработку, решаешь за других курсовые, таскаешь коробки на складе маркетплейса, раздаешь листовки у метро, а потом идешь на пары с сухим ртом и звоном в висках. Мать переводит иногда небольшие деньги и пишет: «Купи себе фруктов». Ты почти никогда не покупаешь. Берешь макароны, яйца, чай и батарейки для старого фонарика, потому что в общаге периодически вырубает свет. На 3-м курсе у тебя появляется Лера. Она учится на биофаке, смеется хрипло, носит огромный шарф и вечно забывает, где у нее карта в метро. Вы впервые знакомитесь у автомата с кофе, который выплевывает стаканчики с перекосом. Она смотрит на твою тетрадь, исписанную формулами, и говорит: «Ты либо гений, либо псих». Ты отвечаешь: «Скорее эконом-варианты того и другого». Она смеется так, что у тебя внутри впервые за долгое время становится не пусто, а тепло. С ней ты позволяешь себе быть не механизмом. Вы едите дешевую шаверму на лавке, мерзнете, спорите о фильмах, делите один зонт. Она кладет голову тебе на плечо в электричке, и на 5 минут кажется, что жизнь может быть не только задачей на выживание. Но космос ты уже выбрал. Или он тебя. После вуза начинается длинная мясорубка отбора. Комиссии, тесты, давление, медосмотры, на которых ты стоишь босиком на холодной плитке и чувствуешь, как сердце бьет прямо в горло.
Барокамеры, центрифуги, бесконечные разговоры с людьми, которые улыбаются редко и записывают все. Ты видишь, как ломаются те, кто снаружи казался железным. Один парень после тренировки сидит на лавке белый, как стена, и шепчет: «Да ну его к черту, я лучше ипотеку возьму». Другой блюет в раковину, потом вытирает рот и ржет. Главное, красиво умереть в медкарте. Юмор тут у всех кривой, иначе не выдержишь. Когда тебя берут в отряд, отец впервые за много лет плачет. Не всхлипывает, не рыдает. Устраивает сцену. Просто стоит у окна на кухне, курит в форточку, хотя давно бросил, и говорит: «Вот и долетел». Мать ставит на стол оливье, курицу, торт из магазина, хотя денег лишних нет. Лера обнимает тебя в коридоре и шепчет: «Ты только не стань одним из этих людей, у которых внутри вместо души пресс-служба». Ты смеешься. «Постараюсь». Она смотрит долго, как будто уже тогда понимает, некоторые двери красиво выглядят только до тех пор, пока ты их не открыл. Следующие годы ты живешь не как человек, а как проект. Каждое утро расписано. Каждое слово учитывается. Камеры, допуски, инструкции, папки, подписи, проверки телефона, проверки компьютера, проверки лица. Тебя учат не только выживать в невесомости, тебя учат правильно молчать. Это отдельная дисциплина. Молчать, когда журналист улыбается слишком дружелюбно, молчать, когда родственник спрашивает лишнее, молчать, когда тебе кажется, что раз уж ты это видел, значит, имеешь право сказать. Нет, не имеешь. Все, что ты знаешь, с этого момента делится на две части. То, что можно произнести, и то, за что тебя уничтожат. О секретах тебе впервые говорят не пафосно, а почти скучно. Кабинет с сухим воздухом, серые жалюзи, мужчина с лицом банковского менеджера и глазами человека, который не любит сюрпризы. Он листает папку, не глядя на тебя, и говорит: «На орбите вы увидите вещи, не предназначенные для публичного обсуждения». Ты спрашиваешь: «Военного характера?» Он поднимает глаза: «Характера, который вам знать не обязательно». Пауза, шуршание бумаги, гул кондиционера, потом он добавляет: «Главная ошибка умных людей в том, что они считают, если им доверили доступ, значит, им доверили и право оценки. Нет, вам доверили функцию». Ты киваешь, и в этот момент впервые ощущаешь не гордость, а холодок между лопаток. Полет назначают на 2025. К этому моменту тебе 30 с небольшим, ты уже не юноша, лицо стало жестче, под глазами серые тени, волосы на висках начинают светлеть. Лера к тому времени уже почти ушла из твоей жизни, хотя формально еще рядом. Ей надоело жить с человеком, который физически присутствует, но внутри все время где-то на предпусковом отсчете. Вы сидите ночью на кухне съемной квартиры в Химках, за окном мигает реклама доставки, у соседей орет ребенок, в телефоне сыпется уведомление из домового чата про какой-то шлагбаум. Лера крутит кружку и тихо говорит: «Я проиграла не другой женщине. Я проиграла какой-то огромной железной штуке, которая все время стоит у тебя между нами». Ты пытаешься пошутить. Ревнуешь к ракете? Она улыбается, но без тепла. «Я ревную к пустоте, в которую ты давно уже улетел раньше тела». Старт проходит как сон, который потом вспоминаешь кусками. В скафандре пахнет пластиком, тканью, своим потом и чем-то стерильным больничным. Ремни давят на плечи, во рту сухо, язык как наждак. Голос в наушниках звучит слишком спокойно, будто читает прогноз погоды, а не запускает людей в черную бездну. Потом приходит вибрация. Не киношная, не красивая, грубая, звериная, такая, что зубы сводят. Внутри все дрожит, грудную клетку будто простукивают изнутри молотком, а ты сидишь и понимаешь только одно — назад уже не выйти. Командир, серый, мужик с поломанным носом и удивительно мягким голосом, говорит: «Ну что, пацаны, если кто обещал вернуть деньги, самое время передумать». Ты ржешь, хотя хочется материться. Орбита оказывается не возвышенной, она оказывается тесной, шумной и очень живой. Вентиляторы гудят постоянно, металл отдает сухим запахом техники, пакеты с едой шуршат, как дешевые дождевики. Капли воды иногда висят в воздухе и ловят свет так красиво, что на секунду забываешь про инструкции, а потом слышишь чей-то усталый голос: «Не трогай, улетит в панель». Земля из иллюминатора выглядит слишком спокойной для мира, где все время кто-то орет, спешит, врет, боится и пишет в чаты капсом. Первые недели идут штатно.
Работа, режим, эксперименты, связь, отчеты. Ты ловишь себя на странные мысли. Самая опасная часть космоса не в том, что можно умереть. Самая опасная часть в том, что можно привыкнуть. Привыкнуть к виду планеты под собой, к полной тишине за стеклом, к мысли, что вниз летят все твои проблемы, а ты пока висишь над ними, как человек, которому дали отсрочку. Серый иногда подплывает к иллюминатору и говорит: «Смотри, вон там внизу сейчас кто-то ругается из-за парковки, кто-то заказывает роллы, кто-то разводится, а мы тут как дураки гайки крутим». Ты отвечаешь: «Не как дураки, дорогостоящие дураки». Он смеется: «Вот, уже лучше». Потом происходит то, чего не было в открытой программе. Один из ночных сеансов наблюдения. Станция в тени, освещение приглушено, в модуле пахнет нагретым пластиком и холодным металлом. Ты работаешь с оптическим блоком, который официально проходит как часть исследовательского комплекса двойного назначения. Название скучное до тошноты, бумаги еще скучнее. Но через объектив ты видишь не научную картинку, ты видишь объект на поверхности, которого не должно быть в этой зоне. Потом второй, потом третий. След теплового сигнала, который явно не от гражданской активности. У тебя по спине проходит ледяная волна, ладонь липнет к поручню. Ты зовешь Серого. Он смотрит секунду, потом лицо у него становится таким, будто кто-то выключил в нем все человеческое и включил службу. «Закрой лог», — говорит он тихо. «Сейчас». Ты спрашиваешь: «Мы это передаем?» Он отвечает не сразу. В динамике потрескивает связь. Воздух кажется слишком сухим. «Мы это не видели». Но ты видел, и не только ты. Потому что еще через 3 часа на закрытом канале приходит не обычный технический запрос, а набор команд, в которых слишком много спешки. Переиндексация, ограничение доступа, локальная коррекция хранилища, стирание части массива. Серый читает, матерится вполголоса и говорит: «Пахнет так, будто внизу кто-то очень крупно обделался». Ты спрашиваешь: «Это наши?» Он усмехается без радости. В космосе нет наших. Есть те, кто успел раньше оформить бумагу. На следующий день с Земли выходит новый голос, не из постоянной группы. Холодный, отшлифованный, без единой лишней интонации. Он задает вопросы так, будто проверяет, не украл ли ты канцелярские скрепки. Подтвердите, что в указанное время наблюдалась оптическая аномалия, вызванная аппаратной интерференцией. Ты молчишь секунду дольше, чем нужно. Сердце стучит в шею, в ушах звенит. Серый смотрит на тебя и едва заметно качает головой. Ты отвечаешь: «Подтверждаю наличие аномалии». Голос с Земли спрашивает: «Наличие визуально интерпретируемых объектов подтверждаете?» Пауза тянется липко и долго. Ты чувствуешь вкус металла во рту. «Нет», — говоришь ты, — «не подтверждаю». С этого момента полет ломается. Снаружи все так же красиво, Земля также вращается, эксперименты также идут по плану, а внутри у тебя начинается тошнотворное ощущение, что ты случайно заглянул за штору, и теперь тебя заметили. Серый ночью шепчет в служебном модуле: «Слушай внимательно. Когда вернемся, у тебя будет 2 варианта. Либо ты дурак, либо преступник. Умным тебе быть не дадут». Ты пытаешься перевести в шутку. Оптимистичный набор. Он хмыкает. Это еще щедрый. За оставшиеся недели ты видишь еще кое-что. Не сам объект, следы вокруг него, суету каналов, нервные правки в заданиях, появление новых ограничений. И самое страшное не в данных. Самое страшное в реакции людей на них. Потому что ты понимаешь, если внизу готовы ломать реальность в документах, значит, цена вопроса такая, что людей тоже сломают без колебаний. Ты несколько раз открываешь личный блокнот, где обычно пишешь короткие заметки о самочувствии, и вместо этого оставляешь зашифрованные фразы, понятные только тебе. Не как герой, как испуганный человек, который боится, что потом сам себе не поверит. Возвращение начинается с обычной надежды. Вот сейчас все кончится, вот сейчас запахнет землей, вот сейчас тебя вытащат, ослепит солнце, кто-то хлопнет по плечу, врачи завертят своими вопросами, журналисты откроют рты, а потом ты отоспишься, поешь нормального хлеба,
Выйдешь на улицу и услышишь собак, машины, ветер, чей-то дурацкий рингтон, но уже на спуске ты чувствуешь, что что-то не так. Связь слишком сухая, команды слишком жесткие. После посадки, когда люк открывают и внутрь врывается воздух с запахом пыли, горелой травы и топлива, у тебя почти слезы наворачиваются, а потом ты видишь лица встречающих и понимаешь, праздник отменили еще до твоего приземления. Тебя вытаскивают. Тело тяжелое, как будто в кости залили бетон. Ноги не слушаются. Мир качается, свет режет глаза. Обычно в таких кадрах люди улыбаются. А тут рядом стоят двое в штатском с такими одинаковыми стрижками, будто их печатали на одном принтере. Один наклоняется и говорит почти ласково: «После медблока надо будет побеседовать». Ты хрипишь: «Со всеми надо беседовать». Он усмехается углом рта: «Не со всеми, так подробно». Первые сутки на земле ты живешь в тумане. Реабилитация, уколы, капельницы, горькая слюна во рту, тяжесть в мышцах. Просто не пахнет порошком и больницей. Экран телефона тебе сначала не дают, потом возвращают, но он уже другой. Аккаунты выбиты, часть чатов разлогинена, несколько заметок исчезли. Лера пишет одно короткое сообщение: «Ты жив?» Ты набираешь ответ дрожащими пальцами: «Пока да». Она присылает через минуту. Странная формулировка. Ты смотришь на эти слова и вдруг начинаешь смеяться. Тихо, сухо, почти беззвучно. Медсестра заглядывает в палату: «Вам плохо?» Ты говоришь: «Наоборот, слишком хорошо информирован». Допрос начинается не как допрос. Стол, вода в бутылке, папка, чистый кабинет. Мужчина в тонких очках, женщина с планшетом, еще один молча у стены. За окном летний свет, где-то далеко пищит машина задним ходом. Мужчина говорит: «Нам нужно уточнить некоторые эпизоды служебного взаимодействия». Ты отвечаешь: «Уточняйте». Он задает вопрос за вопросом, спокойно, буднично, но потом выкладывает распечатку фрагмента служебного лога и спрашивает: по какой причине вы инициировали локальное копирование в момент, не предусмотренный регламентом. У тебя холодеют ладони. Вот оно. Ты Сам не заметил, как выдал себя. Тот самый зашифрованный след. Микроскопический, но достаточный. Ты говоришь: «Страховка от сбоя». Он листает страницу. Нецелевая работа с закрытым массивом может подпадать под состав. И вот это слово «состав» звучит уже не как канцелярщина. Оно звучит как щелчок затвора. Ты не крал ничего ради денег. Не собирался продавать, не думал о публикации. Ты просто сохранил крошечный осколок истины, потому что не смог вынести мысль, что все увиденное растворится в официальном вранье. Но системе плевать на мотив. Система терпеть не может несанкционированную память. Ты выходишь из кабинета ватный, мокрый под рубашкой, с кислым привкусом во рту. В коридоре пахнет дешевым кофе и кондиционером. Серого ты больше не видишь. Тебе говорят, что он временно недоступен для контактов. Это фраза из тех, после которых человеку можно уже мысленно не звонить. Через неделю в новостях идет нарезка твоего триумфа. Улыбки, флаги, музыка. Герой вернулся на землю. А вечером тебе приходит официальный вызов на дополнительное служебное разбирательство. Ты сидишь на кухне у родителей. На столе нарезанный хлеб, дешевый сыр, чай в старых кружках. Мать замечает, что у тебя трясется рука. Накрывает ее своей, шершавой, пахнущей кремом и луком, и тихо спрашивает: «Ты что-то сделал?» Ты отвечаешь «да». Она бледнеет. «Плохое?» Ты долго смотришь в чай, где плавает тонкая пленка, и говоришь: «Правильное, наверное». Отец сидит напротив, смотрит тяжело и вдруг говорит: «Это хуже». Дальше все идет по классике мясорубки. Сначала тебя не сажают, тебя подвешивают, отстраняют от части программы, ограничивают контакты, намекают на возможное уголовное дело по линии разглашения и неправомерного обращения с закрытыми сведениями. Появляются люди, которые вроде бы хотят помочь. Один старый куратор говорит в кафе, где пахнет пережаренным маслом и мокрыми куртками: «Признай превышение из любопытства, и все сведут к дисциплинарке». Другой шепчет в машине:
Главное, не строй из себя совесть нации. У нас таких или ломают, или показывают по частям. Лера приезжает ночью, встает в дверях с пакетом апельсинов и лекарств, смотрит на тебя и говорит: «Я знала, что ты вернешься не один. Ты привез с собой беду». Ты почти не спишь. В 3 часа ночи экран телефона вспыхивает уведомлениями, хотя там уже почти никто не пишет. Кажется, что даже тишина в квартире слушает тебя. Холодильник щелкает, в батарее булькает вода, во дворе сигналит машина, ты вздрагиваешь от каждого звука. Иногда идешь на кухню и сидишь в темноте, глядя на отражение в стекле. Герой с телеэкрана куда-то исчез. Вместо него остался мужик с серым лицом, заусенцами на пальцах и глазами человека, который случайно устроил устройство стены, в которую его сейчас будут вмуровывать. Потом пропадает серый. Официально на длительном обследовании. Неофициально никто ничего не знает. Ты пытаешься пробить хоть что-то через старые контакты. Один отвечает голосовым шепотом: «Даже не пиши мне больше». Второй ржет слишком громко и говорит: «Брат, у меня ипотека, дети и собака. Я за тебя морально, но строго на расстоянии». Третий просто читает и молчит. Вот это молчание и есть настоящая форма системы. Не крики, не аресты, не сирены, а когда все вдруг делают вид, что тебя никогда не существовало. В какой-то момент тебе предлагают сделку, без красивых слов, в кабинете без окон. Мужчина с гладким лицом, который пахнет дорогим мылом, говорит: «Вы подтверждаете, что имела место аппаратная ошибка восприятия на фоне перегрузки и адаптационных факторов. Передаете все неучтенные копии, не вступаете в контакт с прессой, с иностранными представителями, с независимыми исследовательскими структурами. Взамен отсутствие хода по наиболее чувствительным эпизодам». Ты спрашиваешь: «А если откажусь?» Он пожимает плечами. Тогда вы не герой, а человек с нестабильной психикой, нарушивший протоколы обращения с секретными данными. Для начала этого уже достаточно. Выходишь из здания, и тебя почти выворачивает прямо у бордюра. Пахнет августовской пылью, выхлопом, горячим асфальтом. Мимо едет курьер на мопеде с коробом еды. Кто-то смеется у кофейни, подростки спорят из-за самоката. Обычная жизнь. Банальная, глупая, прекрасная. И в эту секунду до тебя доходит, что все это могло быть твоим. Нормальная жизнь. Не великая, не легендарная, просто живая. Работа. Женщина. Уставать. Платить за интернет. Ругаться из-за мусора. Покупать шторы. Быть никем. А ты зачем-то полез туда, где человеку дают посмотреть слишком далеко, а потом требуют сделать вид, что он слепой. Ты все же оставляешь одну страховку. Не данные целиком, не массив, не документы. Только зашифрованное сообщение, разбитое на фрагменты и спрятанное так, что без ключа оно выглядит как мусор. Лера орет на тебя: «Ты вообще нормальный? Тебя и так хотят сожрать». Ты отвечаешь: «Если я сотру все, значит, они правы. Значит, я тоже скажу, что ничего не видел». Она бьет ладонью по столу так, что подпрыгивает кружка. «А если тебя посадят?» Ты молчишь. Шепчет уже тише: «А если ты просто исчезнешь?» Вот тут тебе становится страшнее всего. Потому что тюрьма — это хоть какая-то форма учета, а исчезновение — это когда даже твой страх некому будет зарегистрировать. Осенью против тебя действительно начинают раскручивать дело. Пока не самое тяжелое. Пока только служебные эпизоды, нарушение режима, несанкционированное копирование. Но ты понимаешь, как это работает. Сначала мелкая трещина, потом в нее загоняют лом. Следователь молодой, вежливый, пахнет мятной жвачкой и бумагой. Спрашивает почти дружелюбно: «Зачем сохранили?» Ты отвечаешь: «Чтобы потом не сойти с ума и не убеждать себя, что мне показалось». Он кивает, записывает и говорит: «Понимаю, но для протокола лучше сформулировать иначе». Ты усмехаешься. Для протокола у вас и так все уже сформулировано. Он впервые поднимает взгляд по-настоящему и отвечает: «А вот это, кстати, правда». Мать стареет прямо у тебя на глазах. Начинает пить таблетки горстями, отец становится еще тише. Однажды ночью он выходит на балкон вместе с тобой. Холодный воздух,
Мокрый металл перил, где-то далеко воет сирена. Он долго молчит, потом говорит: «Ты хотел быть выше всех, а они там наверху такие же, только падать больнее». Ты отвечаешь: «Я не хотел быть выше, я хотел видеть». Отец криво усмехается: «В нас за это и на земле не любят». Финал у такой жизни не обязательно выглядит как громкая посадка и наручники перед камерами. Иногда все происходит гораздо тише. Тебя не арестовывают сразу, тебя высасывают. Допросами, подписками, ограничениями, подозрениями, врачебными комиссиями, где любой твой тремор пытаются превратить в диагноз, статьями, где анонимные источники намекают на эмоциональную нестабильность после длительного полета. Ты становишься человеком, о котором нельзя говорить прямо, но можно многозначительно, а это, пожалуй, даже грязнее. В конце зимы Лера уходит окончательно. Не из злости, из усталости. Стоит в коридоре в пальто, пахнет морозом и сигаретным дымом с лестничной площадки, держит сумку и говорит: «Я тебя люблю, но я не могу жить в квартире, где каждое сообщение звучит как выстрел». Ты хочешь сказать что-то умное, важное, последнее, а выходят только жалкие слова. Я бы тоже не смог. Она улыбается сквозь слезы. Наконец-то честно. Дверь закрывается тихо, и от этой тишины тебе больнее, чем от любого окрика в кабинете. Что будет дальше? У такой истории несколько версий, и все они реалистичны. В одной тебя дожмут до признания, оформят дело, дадут срок не слишком громкий, но достаточный, чтобы остальным неповадно было иметь собственную память. В другой тебя официально признают надломленным после полета, отрежут от профессии, от смысла, от неба, и ты еще много лет будешь ходить по земле как человек, которого не посадили только потому, что решили сломать дешевле. В третьей ты все-таки успеешь передать свой осколок правды туда, где его не смогут сразу сожрать, и тогда тебя уже будут добивать всерьез. Не за файлы, за сам факт непослушания. Но снаружи все это будет выглядеть просто. Еще один космонавт, еще одна странная история, еще один человек, который после возвращения почему-то стал неудобным. Люди в метро листнут дальше, кто-то напишет, что ты предатель, кто-то, что герой, и почти никто не поймет самого страшного. Ты не собирался быть ни тем, ни другим. Ты просто увидел слишком много и не смог обратно зашить себе глаза. Если свести твою жизнь в сухую внутреннюю ведомость, получится страшно мало и страшно много одновременно. Чуть больше 30 лет, тысячи часов тренировок, сотни медицинских проверок, десятки людей, называвших тебя своими, один настоящий полет, несколько минут, в которые ты увидел то, что не должен был увидеть, один крошечный след, который ты не смог не сохранить, несколько допросов, после которых руки пахнут потом и бумагой, одна женщина, которую ты любил, но все равно променял на пустоту, двое родителей, которым ты подарил гордость, а потом бессонницу, и 0 шансов вернуться в ту версию себя, которая еще смотрела на ракеты как на мечту, а не как на идеальный способ стать чужим на своей планете. Снаружи путь космонавта кажется вершиной. Форма, флаги, интервью, улыбки, вид сверху на Землю. Внутри это может оказаться обычной человеческой ловушкой, только очень дорогой и очень высоко подвешенной. И, может быть, другая жизнь у тебя была бы тоже не сахар. Кухня в ипотечной двушке, сломанный кран, работа с 9 до 6, доставка по акции, детский рисунок на холодильнике, усталость, быт. Но там хотя бы тебя не пытались бы посадить за то, что ты запомнил своими глазами.